Ну, типа, у них сейчас конфликт должен обостриться с Путиным, по идее. У Трампа. Да я, думаю, это просто у него какое-то, знаешь, типа настроение меняется в разные стороны. То он хочет, то он не хочет. Все. Ну, типа, я сомневаюсь, что Украина позбавлю до и сомневаюсь, что Америка прям выйдет с переговоров. Ну, честно, это, ну, это бред. Чи в Путина есть что-то на Трампа, чем он может тиснуть и впливати на его решение? сразу да, потому что пиковая дама карта зла выпала. Ну, еще видишь, пиковая дама, а восьмерка и десятка. То есть какая-то информация, десятка бубновая. Ну, какая-то такая информация, как бы, которая довольно-таки важна. Да. Не, не пустословие. — Чи може Восьмерка, лиш восьмерка. Да. Восьмерка це либо розговори, либо мисли. Розговори. Тобто якісь розговори, може, якісь записи чогось, може, що вот таке, так. Да. Чи може це вплинути в подальшому, що ми взагалі залишимось без підтримки США? Восьмерка у новому. Тут червовий. Ні. Ні, взагалі нет. нет. Санкції зараз будуть продовжувати надавати Росії, тому що США вже зараз ніби відмовляється від тиску санкційного на Росію. Чи все ж таки припинять нові санкції надавати і, можливо, навіть старі відмінять? Чи все ж таки будуть? Шестирка пікова час роль Ну, я сомневаюсь, что полностью санкции отменят. Мне кажется, что сейчас все останется так, как и было. Ну, что сколько такое Сейчас, секундочку. Смотри, про это будет много разговоров, они много будут разговаривать, думаю, даже сейчас они об этом разговаривают и переговариваются. Я думаю, что США, возможно, в какой-то период времени послабить санкции немножко. Именно послабить, потому что красная карта падает, хорошая. Но шестерка пиковая, она говорит о том, что это, ну, это дальняя дорога, то есть это какое-то немножко вот позже. Я думаю, это все-таки возможно где-то после лета, потому что там летом еще растянутся эти все переговоры, нам там правильно падало. До осени еще и осенью она будет, то есть как-то прям затяжное такое, знаешь, все. По карте повешенного не может быть быстро, медленно. Довго, нудно. Знаємо, що Європа навпаки, все ж таки, е наклала нові санкції на Росію. Чи зараз їх буде достатньо, щоб Росія почала рухатися в сторону перемовин, в сторону якось врегулювання ситуації, яка зараз є? Да нам дуже падало, що Америка буде как-то так, а Європа наоборот. Типа буде в плюсі для України. Я помню було таке. Понимаешь, касательно переговоров еще рано говорить, потому что я же говорю, что карты такие падают, что они растягиваются. То есть еще не единоразовые встречи, будут еще не единоразовые разговоры и не единоразовые переговоры. Поэтому пока рановато еще говорить о чем-то здесь. Тем более, если карта уже показывает, что растянется. То есть там вообще при любых раскладах, сколько я не смотрела, даже клиентам падает лето какое-то типа такое, знаешь. Странненькое лето. Почему странненькое? Потому что у всех что-то решается. И по войне, и, и в личке, да, то есть в каких-то личных проблемах, моментах и так далее. Все падает на лето. Там карта Солнца. То есть, не знаю, что-то летом, летом, не знаю. Ну, бывшие возвращаться будут. Переговоры летом будут. Там по войне какие-то решения. То есть, много чего будет летом такого, да, каких-то странных, принятых решений, которые к чему-то приведут. Вот карта постоянно так падает. И летом все-таки не единожды уже падало. Касательно дни типа, могут быть какие-то ситуации по Днепрогрессу. То есть они все-таки планируют что-то сделать. Это просто уже не единоразово падало. Там сейчас четенько сбывается все прям так хорошо. И куда-то мы четенько смотрим по всему. Прям дни прогресс фонит постоянно, поэтому я понимаю, что это же не просто так падает. Поэтому касательно переговоров надо подождать. Мне кажется, что нужно смотреть с начала июня. Угу. <му> іменно переговори, що поки не поміняється до іюня. Переговори, не про Гес, теж з начала іюня. Раз все падає по, карт по карті сонця, тобто, коли буде тепло на літо, да? значить нужно змінитися з начала іюня, то ті соби, які по карті сонця йдуть. Обов'язково повернемося до цього питання. Цієї ночі взагалі відбулося а, влучання. Сумська область, стрільбище знову є загиблі, і тут питання таке: це вже неодноразово, неодноразово на жаль відбувається, і коли нарешті почнуть карати тих, хто власне організовує ці всі шикування, це все скупчення військових, яке, е, зрештою, призводить до таких наслідків. А тут діло ж не в тому, хто організовує, пошмога проїзд відбувається різних встреч, зустрічей, яких то там зборі діло в наводчиках, тут же діло не в організаторах, понимаєш? Дело в наводчиках. Ну блін. Ну, організували, ну й шо. Ну а наводчики ж як працюють? Ну тут е, вині дві сторони, в принципі, ми ж бачимо, що ця ситуація повторюється систематично, коли там на якісь, Ді і, і зрештою Сумська так. область. Так а сколько у нас нагороджень? У нас день через день нагородження какие-то йдуть. Ну, давай ще дрель включи. Ну, я не знаю, что спрашивать, как попросить. Чи будет відміна а, таких скупчений військових на официальном уровне? Да нет, конечно. Рівні? Ну, что посмотрим сейчас. Червовая дама, десятка пиковая. Шестерка тут червовая. Ну, а десятка пиковая, подожди, а десятка пиковая, блин. Но ну, я сомневаюсь, честно. Ну, прям нет. Хотя будут, видите, по семерке, по восьмерке там будут разговоры об этом, будут как бы пытаться. Может, оно уменьшится как-то, или может как-то там типа по-другому немножко будет, но оно останется все равно. Мероприятия вот эти все. Якщо повернутися до теми навідників, та да, це величезна проблема. Хочеться зараз ідентифікувати, хто був замішаний саме е, у злиті інформації цієї, це просто мешканці, чи можливо це були військові або люди з політики. Жители. Десятка жителей. Десятка, вот. Информация. Жители. Слили локацию. Про военных. Видишь, три шестерки выпало. Дороги. Mm -hmm. Про перемещение, передвижение. Вот так. Жехлы от вот известного Дуже хотілося б, щоб всі винні були покарані. Зараз хочеться повернутися до теми небезпек найближчим часом. Ти сказала про те, що зараз ситуація є нестабільною. Також знаємо про те, що нещодавно ворог принаймні оголошував ймовірність запуску міжконтинентальної ракети чи найближчим часом все ж таки відбудеться. Запуск цієї ракети ж, і ну, які загалом загрози є для України? Смотри, так? сейчас нет смысла смотреть, потому что я всегда смотрю, когда есть какая-то угроза. То есть, когда была угроза, я выставила специально себе в инстаграм Пиковый Валетко. Когда, ну, все же понимают, к чему это было. И спокойненько все спали. мої підписники, що не знали, що нічого не буде. Там все четенько, по предсказаниям. переговоры, ну, там четко все сбылось. Путин не приехал, Зеленский во вторую какую-то поездку собрался, как по картам было. Потом после во второй поездки должен был быть обстрел был. Снились по Киеву шахеды, обстреляли. Голосеевский район четко, все четко, ну, четко прям. Потом там падало, что орешником махать начнут через пару дней после ну, этих переговоров, четко. Так, так. Но там не падало по картам, что все умрут, типа орешник прилетит, такого не было, я сразу тогда еще говорила. А потом мы пересмотрели, и пиковый валет выпал, типа, ну я пока не, не чувствую того, что мы от орешника умрем, честно. Пока, главное. Вот И пока ничего такого не снилось. По Киеву тоже пока ничего такого не снилось. нового. Орехов правильно предсказали мы. Почему Орехов сам пошел, даже не спрашивали о нем как-то он так просто. Васильков. Дне прогресса, напоминаю еще раз: но дне прогресса лучше смотреть уже с июня, потому что там падает сон. Лето ну, типа летний, да, этот период. То есть, пока до конца мая можно забить. Должны быть обмены вот то, что я помню. И обмены падали. И знаешь, они анонсируют. Э, скоро? На вот, вот, вот скоро но там падало, что год обмены, когда я буду в дальней поездке, учитывая, что в дальней дороге 28 числа на пару дней, где-то там плюс-минус 28 числа должны быть обмены еще, до да, какие-то. Э -э что еще там было? По наступлениям там падала информация. Я специально смотрела, там тоже летние наступления реально планируют. Но как бы есть планы и действия. Да. Я знаю, что мне иногда падают планы на действия. То есть там действия были. Там колесница, шестерка падает, движение. То есть это уже как, вот, как, как действия, которые произойдут. Планы и мысли по-другому показала бы. И там выпал Паш Кубков. То есть я понимаю, что Паш Кубков последний раз падал на, это, на такой вопрос подобный, когда я на ТСН давала прогноз про Э, новые фронта. И мы не понимали, Днепр это или суммы. То есть, и там, и там падало, и мы такие типа. И в итоге и там, и там, видишь, оно пошло. То же самое сейчас падает, что какое-то вот что-то будет новенькое. Ну, Но мы пока не можем посмотреть нормально, потому что нужно будет с июня смотреть тоже. То есть, те вопросы, про которые не забыть, самое главное, да, вот четко какое-то наступление, какой-то пашку. Что новое уже? Что уже нового там будет, какой новый фронт уже, я уже не знаю. Или к чему это что-то попажу у Кубков. То есть вот это еще падало. Но там наступления должны быть, да. Потом я помню, что я падала, я смотрела по областям. Там Луганская совсем что-то плохо падает. При том, что я спрашивала, может ли быть вывод войск, нигде не выпало, кроме Луганска. Я не поняла немножко. Тоже, тоже лет... все на лето идет. Угу. Вот я не могу реально до лета посмотреть ничего нормально, потому что мы уже на июнь. Не, не знаю. Ну, как-то вот так, вот, знаешь, но показывает. Ну что еще Байда нажал ко мне? У него рак. Так, знаю, что рак. Можливо, это якось кармично связано. Мы как-то предсказывали, что он умрет типа от болячки, я помню. Мы не копались ты, детально. Так, детально. Ты сказала, такое казала, Было, та... было, было. Блин, ну мы не копались в там детально, думаю уже ладно. Ну как-то жалко, все пожилой человек, ну это рак такая болячка коварная, все сгорает просто. Ну жаль типа, знаешь, чисто как человека пожилого его жаль. Вот. Дело не в карме, дело в том, что ну каждому свое суждено, понимаешь, что это тоже такое дело. Можно это карма считать, можно считать роком, как угодно. но это написано уже там где-то. Просто, я просто фаталист. Я верю в судьбу, поэтому но я знаю, что судьба есть у каждого. Какие-то события мы можем менять, какие-то там обыденные, а вот роковые события мы не поменяем, не изменим никак. Поэтому считайте, что это карма, окей. Или ты считаешь, что расплата типа за что он Украине помощь не давал, а Ты про это? Да нет. Ну там резни, да, та, резнишь, размовы шли про то, что нет. миг бы. Больше. Да не, ну все, уже шел. Не трогайте того деда, пусть он же доживает свое, уже отстаньте от него. Он сам, он, он не, не знал, как его зовут, тот дед. утоса В трех соснах. А что можно здесь говорить? Забейте вообще. Там же команда была, которая всем этим занималась, поэтому ну, будьте добрее немножко. Тем более в такой ситуации. Что mm, еще там по новостям сейчас вспомню? Подожди. Единственное что, вот единственное что я помню четко, когда мы предсказали, какая-то вторая поездка у Зеленского будет, мы еще не знали, что это там Албания была у него. Там падала карта мира. То есть я понимаю, что карта мира падает на масштабы. То есть обстрел не только Киева. То есть масштабный какой-то, да, обстрел может быть. Но опять-таки сейчас они по-другому стреляют немножко. Если раньше обстреливали сразу все. Что сейчас масштабный обстрел? В принципе, вот Киев, Василькова, Орехов, но ну, это и есть масштаб. да, То есть три города это уже масштаб. Поэтому вот я вот сижу и думаю: знаешь, по картам, все-таки масштаб это имеется в виду, что это прям вся Украина красная, обстрел. Или это реально три города это масштаб. Вот, и вот я не могу до сих пор этого понять. Вроде как бы все правильно сбылось, даже по датам, по Киеву, 17-18, четко по датам. Ну, посмотрим, ладно. Пока по орешнику успокойтесь, пока будем пересматривать, когда будет какая-то ситуация достал свой дрель увы. Ну, я так кратко пересказала просто новости, то, что я помню. Больше ничего не помню вроде. Такого ничего не было. Я не так значит, что, что, что больше с червня месяца мы больше детальнейше будем наблюдать да, там, ситуацией. Да, с да. Здесь, там. Просто, да. Просто конец уже месяца, знаешь, такое. А вот в начале там, этого июня там, конечно, я не знаю, что будет этим летом, но что-то лето прям везде у всех лето по, по раскладам, даже личным. Когда я смотрю личные расклады летом, когда ко мне бывший вернется летом? Я такая сижу, уже знаешь. Война летом, то летом, все летом у всех. Ну, короче, как-то так. То -то ли, то лето, попереду нас, скорее всего, все очекуя. Я когда смотрю энергию для Украины, там четверка кубков, такая апатия, уже, знаешь, разочарование полнейшее. Ну, не очень карта хорошая падает, плохая карта падает. Непонятно, непонятно. Четвер... А, и двойка мечей. Двойка мечей, там про рисовка на карте я уже говорила. Показывала, типа, глаза закрыты, руки связаны, то есть, ну, ничего не ясно, никуда двигаться, что делать, что вообще. То есть, единственное, случаев, так? Да, единственное, что смотри, что я могу сказать, что я четко помню, что нам падало. Ну, мне, нам, мне. Э -э что перед тем, как ДнепроГресс какая-то будет история, ситуация, там выпало четко, что у кого-то будет какая-то поездка куда-то. И там выпали какие-то структуры. Я еще предположение сделала, что либо Буданов, или Малюк, или какие-то вот умеров. Ну, короче, какие-то органы именно. СБУ, там кто-то еще. То есть какая-то поездка будет у кого-то, перед, а потом ситуация с Днепрогресс может быть. То есть там четко показала. Какая-то дорога. Вот так. Командировка, ну не знаю. Ну это не Зеля, не Зеля, Зеля зеленский. Э, не люблю, когда сокращают фамилии, вот так вот бред. Э, нет, я предположение сделал, что какие-то органы, структуры, понял? Связано вот там милиции, полиция, СБУ и все остальное, вот так. Вот. Да. Чи є на сьогодні щось, що може все ж таки вплинути на Росію, щоб принаймні тимчасово припинилися обстріли і не відбувалися наступальні операції? Дів'ятка, нова нова дама. смотри, валет, Христо, наши хлопоты, понял? Ну, опять-таки, наши хлопоты, что подразумевается? Вы должны прийти на поклон, сказать, мы отдаем территорию вам, дать, да, которая оккупирована. Спасибо, все, извините у нас, пожалуйста, там больше так не будет. Тут кожи не будет. Понятно, что карты такие показывают, типа, что хлопотать перед ними, ну, это же как-то неправильно. Да и все. А так нет, а так оно будет все равно. Наступление будет летом, российское. Туз Бубновый, ну, да, Должно. Но ну, опять-таки, смотри, я когда смотрела по картам еще, там падает типа девятка жезлов. Это типа какая-то оборонительная позиция. Но я не понимаю, с какой стороны. То есть, может быть, такое, что под шумок, и мы куда-то пойдем. Тоже там, Курска, что-то mm -hmm. еще, да, какие-то движения начнутся. Тоже надо понимать. Или еще какой-то новый. Опять: валет червовый, новый фронт. У кого? У Украины или у России? Что? Вот надо июнь ждать. Так. Понимаешь? Я уже себе падает, законспектувала что... да. а я понял, что ты пишешь, да, да. Я просто поняла, понимаешь, я почему-то спрашиваю, потому что вот уже, типа, вот падает девятка жезлов, типа, оборона. Чья? Наша или их? Если так по новостям посмотреть, но ну, я просто новости не люблю анализировать, я свое говорю, и даже новости не читаю, потому что меня сбивает все. Это и практика, я не смотрю никого. У меня смысла, типа, с этого нет, я могу сама это все делать, мне сбиваться. И там падает оборонительная позиция и наступление новое. Чье? И не показывают ни Россию, ни Украину. То есть, ну, можно и так и так подумать, потому что, ну. Вот а вдруг мы тоже под шумок пойдем куда-то, да, например? Что-то вот такое интересное мы придумали. Ну, посмотрим. это она будет в июне уже покопаться детально уже. Посмотрим, как там. Повернемося до цих питань обов'язково. Я тобі дуже дякую за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за попередження. Я знаю, що ти просто зараз в тебе армагідон, ти завалена купою роботи, ще е, відходиш від е, власне операції, але тим не менш повну вже працюєш. Дякую тобі за це. Бережи Прис. себе, ти нам дуже, дуже. треба. Дуже. О. Давайте напишемо щось приємне. Маші подякуємо нашій прекрасній Марійці за те, що дійсно дає свої прогнози ціною власного часу і дуже часто здоров'я. Давайте все ж таки це цінувати. Та, дякую, велике. Напишіть, будь ласка, ще в коментарях якісь питання цікаві на, на, на червень. Що цікаве. Там по червню я не знаю, там стільки событий просто падають різних. Просто лето буде такое інтересне. Літо 2025. У меня куча вопросов. Ох, же блокбастер уже звучит, знаешь? Да, да, знаешь, вспомнила, что сразу там сейчас в кинотеатрах пункт назначения вышел новый. Угу. Вот примерно то же самое. Замечательно, он выбухи в Москве, дроны полетели уже. Ну, класс, супер. Угу. Тобто є ще надія, що можливо ці прогнози, і що ми думаємо, що це е, Росія на нас то, можливо, все зовсім інакше. Ну і... я сподіваюся, конечно, на это, но блин, просто, понимаешь, ще після кожного обстрілу Москви, потом поки не стріляють да. по Києву. Я просто вже вижу сейчас по Ну пока все не сніг. Єдине, що, смотри я сразу вспоминаю, вот я сегодня вспомнила утром, когда проснулась. Почему? Потому что мне кинули новости какие-то о том, что в Китае дрони новые, угу. маленькие такие. Я вспоминаю свой сон, когда какие-то малюсенькие дроны летели. Маленькие такие, маленькие вообще. Ладно. Будем смотреть. Я уже боюсь этого тепла. Может, и хорошо. Понял, что холодно на улице пока.